Доброго дня, шановні жовтоводці! Сьогодні знімальна група телекомпанії Жовтіводи завітала на стадіон дивитися футбол. А ще на наше місто чекають нові свята. Дуже хочеться з вами поділитися цією приємною новиною. Тож дивіться уважно наш репортаж. Доброго здоровья, уважаемые вам желтоводцы! Сегодня, 13 октября, на нашем основном футбольном поле проходит заключительный тур первенства области среди юношеских команд. Воспитанники тренера Шермет Петр принимает принимают своих соперников команду «Трубник» город Никополь. Этим Этой игрой и заканчивается официальное первенство Днепропетровской области «Первый круг». И теперь второй круг мы с вами будем уже ожидать и смотреть на «Тигре» в апреле 2013 года. На сегодня я хочу проинформировать наших желтоводцев о событии неординарном. Нашему дворцу спорта, который перед вами находится, в ноябре месяце исполняется 45 лет. Так уж получилось, что 45-летие Дворца спорта совпало и с 20-летием коллектива спортивно здоровительного комплекса. Напомню немножко историю, некоторые желтоводцы, наверное, подзабыли. Значит, до 91 -го года наше спортивное сооружение и весь коллектив назывался «Спортивный клуб юбилейный». Но вы знаете, что в 91 году, когда распалась наша великая держава, и Украина стала Самостийным государством Естественно это повлияло И на структуру физкультурного Движения Так вот в 1991 году мы относились И назывались спортивный клуб юбилейный Мы находились на балансе э, Профсоюзного комитета Ну а в 1991 году В связи с разбалом профсоюзный комитет Не в состоянии был содержать Эту огромную базу И спортивный коллектив В котором работало в то время 160 человек И администрация Дирекция комбината, профсоюзный комитет приняли решение о создании подразделения комбината, которое назвали спортивно-оздоровительный комплекс Возгока. Таким образом, с 1992 -го года, с января месяца, этот коллектив, официально юридическое название, приобрел спортивно-оздоровительный комплекс. А спортивный клуб юбилейный, как говорится, ушел в историю. Так вот, в ноябре месяце, 17 ноября, мы приглашаем вас, желтоводцы, на наш юбилей Дворца спорта и 20-летие коллектива спортивно здоровительного комплекса. В этих мероприятиях мы проводим междугородний турнир по футзалу. К нам приедут 4 сборная команды четырех городов плюс две сборные команды наши. Таким образом, шесть команд по футзалу разыграет э, призы, посвященные 45-летию и 20-летию коллектива. Мы будем проводить также турнир по волейболу среди сборных команд. Естественно, это будет переплетаться все номерами художественной самодеятельности, награждением физкультурного актива. Мы пригласим в гости к нам первых строителей, которые, так сказать, и это дворец спорта, ну и естественно первых физкультурных организаторов, которые в этом прекрасном дворце спорта осуществляли физкультурную работу. Таким образом, я еще раз повторяю, 17 ноября, уважаемые желтоводцы, мы вас приглашаем на наши юбилеи. На сегодня еще хочу проинформировать вас о следующем. 20 октября, это следующая суббота, значит, есть такая общественная организация, как «Молодь регионов», которая вышла с таким хорошим предложением в этот день, 20 октября, во всем городе провести фестиваль молодежи. Что имеется в виду? значит во-первых на всех спортивных площадках и залах будет проходить соревнования, в рамке этого фестиваля по всем видам спорта. Поэтому мы вас приглашаем. У нас на базе будет и проходить футбол юношеских команд на зеленом поле, и во дворце спорта соревнования по футзалу будет, и настольному теннису, и дарсу, и туризму. Это все будет 20 числа с 10 часов утра. Ну подробно мы афишируем через газеты "Трудовая Слава". Поэтому 20 мы всех желтоголосых также приглашаем на все эти мероприятия. В парке или, как мы говорим, за Дворцом культуры будет выставлена сцена, как и на День города. И на этой сцене будут выступать все творческие коллективы нашего города. Будет также проходить работа буфетов, выставки, бесплатные бутерброды будут выдаваться в рамки этого фестиваля. Поэтому будет высаживаться в этот день деревья с, 8, с 9 до 10 часов в парке, открыли недавно напротив народного суда, здания народного суда. Поэтому вот такое мероприятие 20 октября в субботу состоится в нашем городе. Ну и что хотелось бы еще сказать, уважаемые желтоводцы. Вы видите, идет осень, опадают листья. Сейчас вы все приводите в порядок свои дачи, сады. Ну понимаете, база наша старенькая, будем откровенно говорить, многие деревья усыхают, падают от ветра, или их спиливаем, поэтому а базу, зеленую зону отдыха нужно умножать, приумножать, поэтому я уже обращался через газету Трудовая Слава, еще раз хочу к вам обратиться, уважаемые желтоводцы, чтобы вы не выбрасывали саженцы, любые, то ли это орех, то ли это вишня, позвоните нам, или принесите сюда, мы вместе с с вашими детьми, с вашими внуками, которые занимаются в нашей спортивной базе. Умножим нашу зеленую зону. Для вас, для ваших детей вы оставите свой вклад в эту зону отдыха, на которой мы с вами сейчас вот находимся. Поэтому звоните, сообщайте, мы с удовольствием будем сажать с вашими внуками и детьми, как я уже сказал, на нашем спортивном комплексе «Зеленое насаждение». Ну и в заключение хочется, как всегда, пригласить, сказать вам, уважаемые желтоводцы, что здоровье ваше в ваших руках, спортивные секции, о которых я говорил, группы здоровья, о которых я говорил, естественно, ждут всех вас, независимо от возраста и вашего физического состояния. Мы всем найдем вам место. Приходите, мы вас ждем. И еще хотелось бы сказать следующее, уважаемые. Ясно, что многие сейчас звонят, когда же откроется зимний плавательный бассейн, поскольку он очень пользуется большим спросом у наших желтоводцев. Так вот, э, не в обиду тем, кто ремонтируют сейчас душевые второго этажа бассейна. Ремонт идет слабовато, будем говорить, и вызывает тревогу, что мы в ноябре можем запустить зимний плавательный бассейн. Поэтому я обращаюсь к руководителям, от которых зависит, Ремонт этих работ по зимнему плавательному бассейну, ускорить их, поскольку вы сами понимаете, что учащиеся в общеобразовательных школ, и не только они, а все желтоводцы ждут когда заработает этот объект, когда они могут приходить оздоровляться. Вот все, уважаемые желтоводцы, я еще раз приглашаю вас на нашу спортивную базу.